Добрый вечер, дорогие друзья. В нашей студии тепло, у камина потрескивает огонь, а на улице бушует холодный ветер, гавкают собаки. А у нас так хорошо. И у нас в этой студии сегодня богиня Эстела Мунтян. Стеллочку мы знаем, конечно, и как художницу, но сегодня мы будем узнавать ту Стеллочку, которую не знают братья-художники. Ту Стеллочку, которую не знает почти никто из ее студентов. Я сейчас говорю с удивительной девушкой, которая берегиня для меня, которая для меня хранительница очень многих знаний, касающихся женской материи, женских линий и женской истории женщины на планете. Поэтому энергии – это очень тонкая часть, о которой говорят все, и почти немногие, почти некоторые знают, о чем они говорят. Давайте немножко поговорим именно о том, о чем говорят все, но не все понимают. Итак, тонкий мир энергии. Эстелочка. Жизнь на Земле зависит от солнечной энергии. Солнечными циклами и ритмами связаны абсолютно все праздники древних народов. И когда люди заметили, что ночь становится длиннее, а день короче, и наступает момент, когда самое темное время года, когда ночь настолько длинна, что практически не ощущается дня, а потом снова случается чудо. Солнце как бы возрождается, опять появляется. Ну вот 21 марта, да, день солнцестояния? 25 декабря Солнце снова рождается. Ну, естественно, что все, что было с явлениями или с какими-то ритмами связано, это обожествлялось. Земля была священна, воздух был священен, он персонифицировался, и ему давались имена всем явлениям природы, и всем предметам, тоже, ну, и живым, и всему живому тоже давалось какое-то вот одухотворение и освящение, то есть привязка к божественным явлениям была. Так вот, получается, что у славян, точно так же, вот, как в христианстве, существует мать Софья и 3 дочери. Культ рожанец, то есть Софья – это Макоши, мать сыра земля, родившая 3 дочерей. Это Марену, Живу и Ладу. Именно вот по 4 временам года, когда Солнце входит в определенные стадии, Солнце тоже персонифицировалось. И вот именно 25 декабря богиня Марена рождает солнечный диск без лучей, это Хорса. А вот уже 21 марта Жива рождает Ярилу, ярое солнце. Я вам скажу, что 25 декабря для меня очень серьезный день. Для всех нас это Рождество католическое, а для меня это уход моего отца в мир лучший. Его Бог забрал именно в такой святой праздник, и он очень легко ушел. Поэтому это очень серьезный праздник, очень серьезный день, я узнавала, да. Рождается солнце, зимнее солнце. И, естественно, с этим моментом было связано очень много ритуалов. Все ритуалы были нацелены на приумножение и рождение богатства, прирост семьи, прирост скота, прирост урожая, то есть все должно было увеличиваться. Естественно, что блюда, которые готовились на этот праздник, тоже олицетворяли собой именно готовящееся изобилие. Допустим, мед должен был присутствовать на столе. Почему? Потому что пчелы считались птицами небесными. И вот, допустим, яйца расписывали, а яйца – это универсальная по золотым сечениям форма, которая напоминает, кстати, череп человека.
мозговую его часть, тоже по этому же принципу. И когда птица поет, она воспитывает таким образом птенца еще нерожденного. Потому что через мембрану, через водичку, которая там присутствует, идет воспитание будущего поколения. И когда кто-то шумит в лесу весной, ранней весной, тогда птицы покидают насиженные гнезда. Почему? Потому что поколение уже испорчено. Как интересно. Да. Так вот почему весной нельзя было шуметь в лесу. Да, и поэтому все, что... И, ну, это про Нам Янца мы говорили, поговорим просто спугнули. отдельно. Ой, дети отдельно. спугнули птиц, да? Когда шум какой-то, дети спугнули птиц, что надо быть очень тихими. А вот оказывается в чем. То есть рождение у птицы именно ее навыков, не генетика, а вот такой интересный симбиоз слуха и генетики вместе. Да, и вибрации, да. Угу. А потом, ну, про мед я сказала. Да. Мед универсальный. Он и в этом году должен быть на столе? Он в каждый год должен быть на столе. Без пчел планета проживет только 4 года и умрет. Дорогие экологи, это очень важная информация, потому что собираются целые симпозиумы, посвященные тому, что пчеловоды бьют тревогу, отравленные ядом поля, отравленные опылением, или как это называется, когда сверху опыляют сады, отравленная все земля наша, наши сады, наши цветы, и это все лишает пчел проживания. Они мрут, они травятся. И когда нет пчел, то может действительно наступить катастрофа. Об этом говорят уже пчеловоды всего мира. Потом готовилась особая ритуальная еда, это кутья. О. Кутья это обычно состояла из нескольких зерновых, варилась, добавлялась в нее, добавлялись сухофрукты, наверное, да? Нет? Орехи? Изюм, сухофрукты, орехи и А мак какую роль мак. играл? Мак это всегда народ поражался, как из зернышка, которое практически не видно, может вырасти целая сумочка из этих зернышек, но до этого дав прекрасный красный цветок. И этот цветок был посвящен богине Макоши, матери сырой земли. А я думала, мак пришел из Франции. Французы, они делали это символом свободы. Наши генетические родственники, все, что с маком связано, я говорю об очень древних традициях. Глубочайших. Ну, сейчас же христианство на дворе у нас. Да-да-да. Когда было язычество, этот цветок, а также животная кошка олицетворяли эту богиню в доме. И мак что дает? Он олицетворяет, что из былинки может вырасти, преобразиться, приумножиться нечто большое и красивое. Потом мак обладал определенными свойствами, там, немного наркотическими, успокаивающими, снотворными, да, снотворными, поэтому, но он в кулинарии очень широко применялся. Но именно в ритуальном приготовлении пищи, потому что он был еще связан с хтоническими богами. То есть существовал мир Нави, ну он и сейчас существует, мир духов, ну в понимании наших предков, явь, проявленный мир, и правь, мир богов. Поэтому Навьи боги это Макоши и Велес. И вот именно эти прабоги, то есть боги славян напоминали большую семью. Хтонические боги, нижний мир, это дедушка с бабушкой, это Велес и Макоши. Первый бог, первенец, который рождался, это Перун, связан со стихией огня. Ему закатывали специальные ритуальные пиршества, это пиры, и делали их тоже ритуальными, и посвящены они были в основном победе над кем-то или чем-то. То есть не просто так.
там 8 скатертей было ритуальных по цветам радуги. И посуду, как правило, не собирали отдельно со стола, потому что стол это как длань Божья. А вот так с 4 концов скатерть, например, красную, первая скатерть красная, собирали, посуда была металлическая, уносили, там приготавливались новые блюда, а сюда устанавливались уже на следующую оранжевую скатерть, устанавливались новые кушания. Ну, это у Итак, 8 художников смен, есть. 8 смен трапез. Каждый И охотник желает знать, где сидит фазан. последняя была белая. Ах ты ж, какая хитрость. И пиршество длилось 3 дня. Беспрерывно. То есть, Вот откуда мы не можем успокоиться. День рождения в Одессе не меньше 3 дней. Свадьба и говорить не приходится, никто не успокаивается на 3-й день, только начинают. Вот у нас это в крови, вы видите? Извини, да, перебила. получается, что Пиршество длилось 3 дня. да, пиршество длилось 3 дня. Еще одно кушание, которое должно было быть на столе, это рыба. Особенно рыба почиталась у западных славян, это чехи, словаки. Там даже существовал ритуал такой специальный, то есть приготавливался зеркальный карп на всю семью. Это бралась самая большая рыба. И чешуйки, которые оставались с этой рыбы, носились в кошельках потом в течение года. Как символ монет, как символ богатства. Они такие красивые, как слюда, переливаются. Я когда чищу рыбу, я это состояние, ощущение, вот действительно как слюда. Ой, так не хочется выбрасывать. Да, я очень понимаю древних. А потом присутствовали плоды, это яблоки. Яблоки, вообще с яблоками связана целая... От Адама, да? Да. Или дальше? Нет, это вообще от Адама это христианская традиция. Яблоки это яблоня это священное растение, и поминание предков вообще через яблоко шло. Почему? Потому что заметили, что если трупик там зарыть под яблоней, то корни яблони прорастают через кости, и кости потом висят на корнях. Да, и вот этот момент, вот, способность яблони корнями прорастать через кости привели, ну, как бы в сознание людей понимание того, что яблоня связана с хтоническим миром, с миром Нави. И яблоки применялись очень активно в поиске партнеров брака. А, кстати, помнишь в сказках народных, которые еще до христианских, там яблоньки молодильные, яблочки красавицу Хаврошечку, да. про коровушку, которая там... Да. И везде яблонька. Съешь мое яблочко, скажу. Да. Про печку, которая там, испеки пирожок, и тогда я тебе расскажу. Почисти меня, там я тебе расскажу. У украинцев эта сказочка через Телесика. Я там тоже нашла эти же образы, кстати. Ивасик Телесик это персонифицированный образ, это был такой воин Атила, и в сказках описано его детство. Ивасик, Ива, древлянское имя, Ива, и Тилак, это имя было, потому что он был крепенький такой, тело у него было крепенькое, поэтому он был Тилак, он же Атила. Ивасику Телесику. Да. И это один из богатырей, да, яблоки. Груши это тоже символ хтонический, и груши связаны с культом вообще волховским. До христианства волховским, а в христианстве уже с христианскими там священниками. Считается, что груша хорошо растет во дворе священника. Поэтому она была как символ божественного проявления. Сухофрукты, вот сливы, очень почитались, потому что очень давали тоже вот вроде бы маленький фруктик, но очень много витаминов, да, в больших объемах его много, и он тоже служил символом изобилия. Потом репа.
репа, картофеля не было на Руси. Сказка про репку, Значит, детку. репу парили, варили, жарили. Она заменяла роль картофеля. Первые борщи готовились с репой. Боже. Репа содержит практически всю таблицу Менделеева. И с репой тоже связан как бы ритуал. Ну Потом, и репа. только когда собирается вся семья, можно вытащить репу. Вот поэтому и бабушка, и дедушка, и внучка Жучка. Да. И мышка-нарушка. Кстати, этот год мышки-нарушки мы достойно проводим, провожаем. И мышки-нарушки тоже отдаем дань уважения. Ну, это если говорить о тех годах, которые являются зодиакальными, да? Зодиакальные года связаны с планетой Юпитера. Это китайский Восточный Новый год. Страны, которые живут по ритму планеты Юпитер, это желтая раса, и они чтят эту планету. Это планета большого счастья. Вот есть малое счастье что-то Венера. у меня есть от них. Да. Нравится мне желтая раса, просто не знаю. Значит, указующий перст, энергия Хауранги. Ох, часто Здесь я и это сейчас, говорю. да, бугор Юпитера и инстинкт питания. Это желтая раса. Поэтому... Представляете, когда их сложить в интересную фигуру? Вау, страшно представить. Ну, можно сейчас И что за- о мудрах чуть-чуть. Кстати, да, вот интересно, подходим к мудрым. Не совсем это, оказывается, индийская божественная наука. Ну, индусы сохранили эту традицию. Да, Вообще это веды. изображение руки, это тоже как символ Бога. Рука есть на древних писанках, как символ покровительства и символ благодати. Значит, на Земле существует 5 рас. Они, это как рука у человека. Если без какого-то пальца сложить руку, силы не получится. Только сложив мы можем противостоять чему-то. Значит, у индусов вот эта вот часть, это черепаха. На ней 4 слона, 4 формы времени. Это вакши, это хауранга, слон, это здесь и сейчас, форма времени. Это шатавеш, он же форма времени прошлое. Это тиштар, форма времени будущее. Это ванант, бесконечность. Это вечность, это бесконечность. И все на этой бедной черепахе. Значит, получается, что когда мы хотим что-то отведать, покушать, вот желтая раса, начнем с белой. Белая раса отведена в сторону, считается энергия выживания, инстинкт выживания, инстинкт жизни. У древних римлян раб будет жить вот так он умрет. Ну вот это мудро. Да. Теперь, так мы пробуем еду, так мы угрожаем. То есть бугор Юпитера, желтая раса. Ну, Это раса какая, чья? это черная раса. Они Боже, они всегда были сексуальны. Они принесли на землю тантризм, работу с сексуальными энергиями. Хотя, казалось бы, какой с ними Инстинкт тантризм? размножения. И красная раса, это самый слабый палец безымянный, это будущее, это Тиштар. И связан с красной расой, поэтому красную расу системе зла удалось легко уничтожить. Да, и если мы заглянем в того же Кастанеду или же посмотрим магия всех красной расы, это магия связана с энергией сна. То есть индейская мать каждое утро своего ребенка спрашивает: сынок или доча, что тебе приснилось? И уже в зависимости от того, что приснилось, будет выстраиваться энергия дня. Ну, наши мамочки тоже спрашивают, что тебе приснилось. Да, но сыночек, они не доченька. выстраивают, Да. не трактуют сны и не выстраивают по ним жизнь. Красная раса делала это, ну, до прихода конкискадоров, до прихода вот этих белой расы. ну там не совсем белая, ну в общем рас других. Это голубая раса, это все семитские народы. Семитские это кто? Это арабы, евреи. Вот тебе на. В жизни не подумала бы, что арабы у нас голубая раса. Хорошо, что они нас не слышат, они бы нас поубивали. И что?
Это энергия выделения. О, боже мой. Это слюна, Точно слезы, поубивали пот. бы. Все, что выделяет организм, это энергия выделения. Ну, есть много... Секреция. Да, секреция. Это... И вот таким образом, кстати, мудра казацкая, бесконечность и вечность, вот берется вот сосуд Не обжечься, да. и выпивается. Угу. Козацькому роду нема переводу. Ага. Вот. Видите, как красиво можно что угодно подвести под что-то. Я начинала с другой мудры, но такую мудру мы тоже можем подумать. И я вам скажу, что нема переводу не только казацкому роду, а всему славянскому роду. И мы для этого сегодня здесь и собрались. Потому что казацкий род – это одна маленькая частица, песчинка в роду, который называется славяне. Итак, мы вернемся в древнюю пору, когда еще не было христианства, когда в IX веке еще не потопили в крови, так сказать, Древнюю Русь. Расскажи, пожалуйста, какие праздники были, какие боги царствовали у людей в голове? Ну, я же говорю, боги это как большая семья. Ага. И самый главный бог это род. Род и его ипостась рожаница. Символом было колесо или же шестиконечная звезда. Это древний символ бога рода. Это мужское и женское начало, соединенное вместе. Любая звезда – это изображение по кругу, мандала, и является порталом. Вот у нас сегодня, кстати, чудесная пятиконечная мандала. Кстати, могу сказать, почему пятиконечная звезда считается звездой беспредельщиков. О, боже мойчки. Я такая, да. Есть секта от христианства, называемая сатанизм. О, боже, какой ужас. Значит, и они вот взяли за основу христианство, только они место читают наоборот. Да, я помню. Да. Библия задом наперед, Да, распятие вниз ногами. Да. Ну, то есть психиатрия отдыхает. Ну да. да. И, Причем они добиваются успехов, я вам скажу. Они очень много и часто делают таких интересных шагов в жизни, что просто поражаешься, когда узнаешь, что это человек, ну, скажем так, работает с такими темными силами, просто удивляешься, а куда же Бог смотрит? Вот как ты думаешь этот вопрос, как ты на него ответишь, ведунья наша? До поры до времени. Если Боженька допускает присутствие темных сил, значит ему для этого что-то надо. Потому что у нас на земле у каждого человека есть выбор. Выбор быть светлым или темным. И в зависимости от того, какой выбор делает душа, такими энергиями мы и живем. Темные энергии тоже дают энергию, особенно энергию материального благополучия. Но, как правило, у таких людей потом рождаются уродливые дети. Они, где-то переступив через кого-то ограбив или даже, не дай Боже, убив, они тем самым свой род погружают в пучину расплаты, которая все равно рано или поздно придет. Она может прийти уже в этом воплощении, это в лучшем случае, а может прийти в следующем воплощении. Поэтому, как правило, люди, рожденные с ДЦП, считается, что они в прошлом воплощении были террористами. А скажи мне, пожалуйста, ну, предположим, вот звезда, которая у нас на столе, она же у нас не злая? Она очень хорошая в том плане, она новогодняя. Что если вот ее заключить в круг, то между кончиками вот там одинаковое расстояние между 5 этими гранями ее. Будет творческий аспект. Поэтому если в гороскопе такая звезда есть между планетами, то удача, счастье, успех найдет человека, даже если он будет сидеть на печи и ничего не делать. Как интересно. Да. Именно вот такая форма звезды. А не имеет значения, куда она вперед? 2 рожками наверх, 1 рожком наверх. Ведь в советское время звезды-то украшали почти все пилотки. Одинаковое расстояние. Пятиконечная звезда украшает знамена практически всего мира. Да? Да. И она считается магическим знаком. Да, это венец. Это венец Творца.
То есть революционеры не были идиоты. Поэтому, когда переворачивают как бы рожками вниз эту звезду и рисуют в ней Бафомета, этого козлика, а, кстати, почему дьявола изображают в виде козлика, знаешь почему? Нет. Потому что в иудейской традиции существовал такой праздник отпущения грехов. Козел отпущения. Да. Мгм. Поэтому козлик как существо злокозненное, которое гадости пытается делать. Ну, не в силу того, что он такой плохой, а потому что, ну, он хочет покушать, он животное довольно сильное, рогастенькое, поэтому ему надо быть первым, и он мужичок все-таки, и должен проявить себя, как-то показать. И если там в огороде где-то капусточка растет, у него нет преград ни в море, ни на суше, он добудет ее любым путем. Но делая шкоду людям и да вот, ну, как бы систему зла олицетворяли с этим животным. Плюс Много нашкодил. у него еще зрачок удивительно. Да, кстати. Да, он не круглый, он такой Полосочка такая. да. Кстати, у котов тоже полосочка, но они, однако же, почитались. Нет, полосочка становится, когда яркие лучи, а потом кругленькие глазки становятся. А у козлика постоянно полосочка. То есть зрачок как бы не расширялся, он все равно полосочкой выглядит. И коты являлись священными животными, у них нет прародителей в мире, в мире динозавров. У котов нет прародителей. Они сами по себе коты. Коты появились в какой-то момент, появились на земле сразу. Причем от саблезубых тигров и заканчивая нашими домашними котиками, которые тогда жили в дикой среде. В Египте это было вообще священное животное, да, как в Индии корова. Священное, очень много животных считали священными. И, кстати, сейчас эти животные используют в терапии, апитерапия. Потом когда больных деток ДЦПшных возят на лошадях. Вот, я хотела только сказать, что это используется сейчас во благо в нетрадиционной медицине. Ведь очень многие болезни, так сказать, уходят, неизвестно как, но вот от этой вибрации, когда на лошадке едешь... Змеи считались священными животными, потому что у змеи есть универсальная свойство впитывать в себя любую энергию. Болезнь – это какой-то затор энергетический в каналах, где-то переизбыток энергии часто. И вот в Турции есть село высоко в горах, где люди безнадежно больные, у кого там рак головы неоперабельный или еще что-то, едут туда за помощью, как в последнюю станцию. И возвращаются, как правило, здоровыми, абсолютно нормальными людьми, потому что на них укладывают этих змей. Кому-то нужен один раз, допустим, а кого приносят на носилках, тому тот живет какое-то время там у этих целителей и уже вылечившийся 100% возвращается в жизнь. Про змеелову я понимаю, а как же змеи? Они же, если их положить, они же могут и укусить, если ты двинешься резко. Там специально обученные змеи. Ух ты ж ты дышь. Но любая змея обладала этим свойством, и она, особенно у восточных народов, считалась священной, потому что ловила мышей. В Японии, например, на сваях, там, где на сваях делали дома, там подпол такой был, и, как правило, там жили змеи внизу. И они ловили мышей, крыс. Которые живут Восточные народы змею сравнивали с красивой женщиной. Гибкая, как змея. Змеями любовались, змеи не вызывали отвращения. И то, что змеи ядовиты, должно быть какое-то оружие у ящерки, у которой нет лапок, только хвост и голова. Ой, как я их понимаю, Значит, как-то ж надо выживать в этом мире. И если какая-то змея ядовитая, значит, на то все промысел Божий, и нету бесполезных животных. Вот часто молодые необразованные ребята, попадающие в природу, видят ужей, пытаются их уничтожать. Это очень
Опасно. Опасно. Это экологическая катастрофа может быть. Когда в лиманы начали запускать змей, появились травы, занесенные в Красную книгу, которые считались давно вымершими. То есть экология восстанавливается и возрождается. Точно так же, как и волки там в канадском парке. Тоже эксперимент провели, когда 25 лет не было волков в парке, и местная фауна стала вымирать, потому что очень много было слабых особей. Волки, как санитары леса, конечно, отслеживают это своим быстрым методом. Завели волков. Так что интересно, популяции животных не уменьшились, а увеличились. Реки стали полноводнее, потому что животные не съедали растения, которые возле воды росли. Следовательно, корнями деревья могли удерживать воду. Появились бобры, появились животные, которые тоже считались на грани вымирания, они стали восстанавливать свою популяцию. И существует вообще животное волк. Мы про Макоши поговорили, а еще бог Велес, это же супружник. Помнишь, у нас был разговор, когда я говорила о символике, что буква «С» с черточкой вертикальной, это змей, который сидит на дереве и который оплодотворяется. Так вот, это символ того хтонического бога Велеса, который, попадая в наш мир, это злобный образ Вия в произведении Гоголя. И получается, хтонические боги здесь не видят. Навьи, существа, духи, они слепые в этом мире. Почему ему надо было поднимать веки? Потому что он реально ничего не видел. Так вот, это скотий бог, покровитель скотов, леса, а лес всегда считался навьей принадлежностью, потому что там даже каким-то образом, когда заходишь в лес, пытаешься кого-то позвать, а тебя не слышат, деревья глушат любые звуки. Я так студентов искала в лесу, в Карпатах. Значит, потом они как ни в чем не бывало выходят счастливые с грибами. Я такая уже в таком состоянии, боже, где мои студенты? Да. Велес, про Велеса. Велес, Навий бог, и культ, который наши предки служили, это были волхвы. Они говорили стихами, потому что только рифмованную фразу считалось, что Бог слышит непосредственно, потому что все в мире, да, прародители бардов. Потом они носили волчьи шкуры, и вообще волк и вол – это животные, которые как раз которым покровительствует этот бог. Волк еще олицетворение энергии наших предков. И я расскажу сейчас сказочку про красную шапочку. Ой, я это ждала. Значит, красная шапочка – символ смерти. О, боже мой, сказочки я люблю, но Эстеллочка умеет их рассказывать страшненько. Значит, получается, что мать красной шапочки живет где-то среди людей, и ее никак не достать. Красная шапочка идет в гости, причем она несет как поминальную еду, пирожки. Причем заходит она в хтонический мир леса. И мать ей говорит: не сходи с тропинки, иначе это заблудишься. То есть получается, что когда мы сбиваемся с пути, с нами могут производить любые манипуляции. Точно так же волку нужно было именно сбить красную шапочку с пути. Почему? Потому что волк – олицетворение защиты и силы, ему нужно было уничтожить смерть в мире богов. Это красную шапочку. Красную шапку носили палачи у западных славян. То есть красный головной прибор, головной убор – это символ
умирающего солнца. Ну и символ власти, ведь, как его Папа Римский, тоже же имел и красную шапочку, бордовую такую. Бордовую – это Мгм. символ Юпитера, красный – символ крови, алый. Мгм. Да, кардиналы одеваются и в красную одежду, все, но Не зря. опять-таки, да, Мгм. опять-таки красный цвет у многих народов считался тоже траурным цветом. Белый, черный, красный цвета и фиолетовый считался. Это вот фиолетовый, знаешь почему? Если верить Кандинскому, это остановленное движение, внутреннее кипение, остановленное как символ смерти. Хотя, казалось бы, да, фиолетовая чакра, чакра фиолетового цвета, это совершенно не смерть. Ну, это И не остановленное. высший Да, это венец, высший разум. это вот высший разум, но мы говорим о физическом цвете, а Мгм. не о духовном. Мгм. И если красный цвет внутреннего кипения, то синий цвет останавливает это кипение. Получается, и еще заметили, что тела после смерти приобретают фиолетоватый оттенок. Есть даже такая краска, капут мортум. Вот она как раз оттенок трупа. Да. И ну, краска как краска коричневато-красная. капут. Да, Ну да, да. совсем капут, совсем мортум. И получается, что Вот эти вот цветовые градации, они как-то сейчас перешли на наши, вот, например, в живописи, когда ты смотришь живопись, тебе что-то говорят именно цветовые игры, потому что прошло сколько столетий. Цветовые игры сейчас, особенно в интерьере, это что-то с чем-то. Если выкрасить стены в фиолетовый цвет, а часто это сейчас очень модно, то человек впадает в состояние депрессии, может даже сойти с ума. Обычно во всех заведениях, где связаны с людьми с возбужденной психологией, психикой, там стены выкрашивают в зеленый цвет. Это самый умиротворяющий, спокойный цвет. Потому что он находится на том расстоянии, на котором он находится, ну, воспринимается на таком расстоянии. Кстати, если даже в студиях его используют желтый как цвет. воспринимается ближе, чем он есть на самом деле, а голубой дальше, чем он есть на самом деле. А вот промежуточный зеленый именно на том расстоянии, где он находится. И когда лето часто мы бурную деятельность наблюдаем зимой. Люди входят в какое-то состояние бурной активности. А летом стараются отдыхать. Почему? Потому что вокруг даже природа зеленого цвета, она умиротворяет, она дает вот эту вот какую-то гармонию, да, и какой-то философский настрой, глядя на это вот. Ну, естественно, что когда в этой зеленой траве олели красные цветочки, то естественно, что они привлекали особое внимание, поэтому слова красный и красивый это синонимы. И цвет... Краснодевица. Да, и вот вернемся к красной шапке. Значит, получается... Я уже думала, она ее оставит в покое. Нет, не забыла. Получается, что волк, добравшись, позволив красной шапочке свернуть с намеченной дороги, пришел под три дуба, то есть хтоническое место, где находилась бабушка. А это смерть в мире предков. То есть он ее тяпнул. Притворившись бабушкой, он встретил красную шапочку, и как в хорошем рассказе о шаманах, значит, красная шапочка у него говорит: о, какие у тебя ушки большие. Вначале, когда шаман пытается услышать дух, он его слышит вначале, потом он его видит, а потом он может его уже уничтожить. Ну, злобный дух. Точно так же и ритуал, описанный в красной шапочке. И только тогда уже волк сожрал и красную шапочку. И это было на самом деле большим хиппи-эндом. Но когда с приходом христианства все начали жалеть красную маленькую шапочку. Девочку, красную шапочку, и придумали каких-то... Злого волка. Да, придумали злого волка. Добрую бабушку. Бабушку, девочку и охотников придумали, которые потом вспороли живот волку и выпустили. И что происходит? Ведь перестают почитать предков, забыли о мире богов,
То есть, как сказка может влиять, треснула наша, Да, как и сказка это знак. влияет на жизнь людей, как говорит, ну, Пушкин писал, сказка ложь, давний намек, добрым молодцам урок. То есть в сказке настолько много глубинной сакральной информации, которая можно расшифровывать ну, на нескольких уровнях. То есть там... Но на этом построена даже и сказкотерапия немножко, потому что люди, которые работают тонко с энергиями, они знают, какие сказки рассказывать детям. Поэтому надо быть очень осторожным все-таки, даже со сказками. Ну, а если так защитить, конечно, немножко мне Красную Шапочку, потому что я привыкла, что она хорошая девочка, я совершенно не ощущаю ее, так сказать, смертельной опасностью. Давайте перейдем к следующим персонажам. Вот есть же персонаж Кощей Бессмертный. Что это за персонаж? Он же есть, кстати, не только у славян. Настолько мистический персонаж, что когда в школе Глоба составляли гороскоп на Кощея Бессмертного, лопались электроприборы, выключался по всему дому свет. Это все китайские лампочки. И это китайские подсвечники. Тогда еще не было китайских лампочек. Это неприятность. Да, еще были советские лампочки. То есть творились какие-то непонятные вещи, которые вот были связаны с тем, что затронули некую энергию, силу. Почему он Кащи? Вот и слово «не кощунствуй». Это христианское слово. На самом деле кощуны – это почитание предков у наших предков. То есть, когда садились в кругу семьи, начинали рассказывать о подвигах своих предков, это называется, занимались кощунами. Я себе скажу, что у нас вторая программа, когда Бог дает знаки, что Он с нами, и у нас то один подсвечник, то второй подсвечник трещат и дают нам знак, что Эстелла попала. То есть она попала на деньги, а мы на этой замечательной ноте с удовольствием с вами прощаемся. И я хочу всем пожелать предновогоднюю ночь. Я хочу всем пожелать огромного счастья. Одевайтесь, наряжайтесь в красную шапочку, ничего не бойтесь. Перед вами шикарная новогодняя ночь, и у вас будет замечательный волк рядом, который, конечно, дай бог, принесет вам много хороших ощущений. А мы сегодня с Эстеллой Мунтян прощаемся, и с нами была ведунья, удивительная девушка, с которой мы продолжим наши интересные беседы.